Вот. Денис возводит каминопечь, да, кладет кирпич, я ему приношу стопки кирпича разные, там, закругленный кирпич. Вот тоже принес один кирпич. Тут немножко кривовато получилось. Решил спилить, начал спиливать. Это, оказывается, металл, представляете? То есть внутри кирпича каким-то образом с завода попал кусок металла. Это арматурина, да? Да как бы я не знаю, это, по-моему, расплющенная какая-то арматурина. Вот такие попадаются с завода интересные кирпичи. Это Витебский кирпич, Беларусь. Мы, конечно, его внедрять не будем в печь, потому что нежелательно в печи где-то присутствовал металл. Он нагреется и может разорвать, треснуть кирпич может. Поэтому мы его внедрять не будем.